вынужденным переселенцам мы встретимся. Затрагивалась ли в разговоре с Путиным вообще политическая ситуация, ну, например, на Ближнем Востоке? Вы же активно участвовали вот в переговорах в Москве с королем Саудовской Аравии, потом беседовали с ним в Эр-Рияде, куда вот летали на экономический форум, верно? Ну, Владимир Владимирович Путин задал вопрос. В том числе я буквально тоже это проинформировал, что я был 2 числа в Эр-Рияде. И в составе делегации, которую возглавлял министр энергетики Российской Федерации Новак Александр Валентинович. И вместе с ним мы были на правкомиссии, были на приеме у короля Саудовской Аравии. И он тоже заинтересовался, там, какие успехи у вас в этом направлении, чего вы достигли, и есть ли там определенные шаги. Я проинформировал Владимира Ильича, что после визита короля в Российскую Федерацию началась такая хорошая уже активность со стороны там, властей Саудовской Аравии, министров, там, кабинета министров и так далее. И мы уже налаживаем сегодня уже поставки сельхозпродукции в Саудовскую Аравию. У нас уже поставлено туда несколько десятков тонн меда, и мы планируем дальнейшее поставлять. И уже есть договоренность по поставкам уже конкретное там, количество, в том числе, фруктов. Но есть там определенные проблемы, и протокол заседания правкомиссии, который возглавлял Александр Валентинович Новак, там четко прописали, оказывается, прямые финансовые отношения между Россией и Саудовской Аравией, так же, как и прямых авиавоздушных сообщений тоже нет. То есть по кривому туда заходит через Дубай, через Абу-Даби, через другие государства. В этом есть сложности. И это все прописали. И на встрече король Саудовской Аравии, когда этот вопрос был поднят, он прямо сказал нашему министру, что вы назовите мне тех людей, кто мешает в этом деле. Самые жесткие меры. Поэтому я думаю, что после этого заседания вот этот протокол, очень рабочий, хороший протокол, он понравился и нам, и саудовским коллегам. Он должен дать такой хороший зеленый сигнал для вот хорошего товарооборота между нашими государствами. Ну и потом надо понимать, что и король Саудовской Аравии, и президент России Владимир Владимирович Путин уже на встрече в Москве дали такую установку, в том числе повысить товарооборот не в $1 миллиард, как сегодня это есть, а в десятки миллиардов долларов. И я думаю, что вот я не думаю, уверен, что эти задачи совместно и наши, с нашей стороны, и Кабинет министров Саудовской Аравии будет выполнять. Александр Владимирович, можно сказать, что мы закрепились на продовольственном рынке Саудовской Аравии или еще нащупываем механизмы? Нет, ни в коем случае. Мы не только Саудовская Аравия, вот буквально нас вчера улетели от нас послы, это 14 арабских государств. Африка, Ближний Восток. Да. И они большим интересом тоже смотрят на возможности. У нас есть приглашение короля Бахрейна, и есть эмира Катара. В том числе мы планируем туда поехать и поучаствовать в этих проектах. И мы говорим сегодня об инвестициях их сюда, к нам, в республику, и об экспорте наших товаров уже непосредственно туда, в арабские регионы. Плюс мы говорим о том, чтобы наши предприниматели крупные, в том числе строительный сектор, могли бы участвовать в бизнесе, в работе уже в странах арабских государств. Поэтому, конечно, здесь нельзя говорить, что только об одной Саудовской Аравии. Но если брать часть Саудовской Аравии, мы не закрепились, мы прошупываем. Мы в процессе, да, мы в процессе. Хорошо. Возвращаясь к речи с Путиным, какие приоритеты федеральный центр сейчас ставит перед нашим регионом? Ну, они одни и те же, как были. Это стабильность, безопасность. Это она стоит во главу угла. И, конечно, мы здесь максимально должны сделать так, чтобы республика не звучала с плохой стороны. Она была только на высоте именно по стабильности. Под этим кроется все. И желание, в том числе и охота федерального центра помогать, и желание инвесторов заходить в республику работать, и радость у людей, которые радуются этим объектам, если все стабильно, хорошо, но всему радуются. Комфортная жизнь. И в целом это и какая-то состязательность перед нашими соседними регионами, в том числе. Мы каждый друг перед другом состязуемся в плане и безопасности, и развития, и так далее. Это нормальная форма общения. Да. Мы каждый пытаемся в этом плане показать, что мы в каких-то вопросах лучше.
выше, там, ну и так Но далее. это всем на пользу. Это всем на пользу. Каждый регион так работал, и это правильно. Поэтому, конечно, это в комплексе. Вторая тема здесь, задача, это, конечно, выполнение майских указов президента. На этом базируется определенная часть или большая часть социального блока бюджетников, которые в том числе. Ну и там много-много всех вопросов, которые вот эти майские указы заказывают. Вообще, я бы так сказал, что это такая артерия жизни в стране, да, вот эти майские указы. Их соблюдение говорит о стабильности в регионе, о стабильном развитии региона. Не в плане безопасности, а в целом в плане социально-экономического развития. Третий вопрос – это, конечно, подготовка и проведение выборов президента Российской Федерации в следующем году. И здесь мы не только говорим о количестве голосов, которые там народ там даст там, за того или иного кандидата, а и про явку, и по безопасности, и про различные вещи, которые мы не должны допустить негативных в плане у себя на территории республики, а сделать так, чтобы мы так же, как и в предыдущие годы, грамотно провели эти выборы и показали приоритетность в том или ином кандидате, да, президента Российской Федерации. И еще одним из таких вопросов – это, конечно, межрегиональное сотрудничество, стабильность и добрососедские отношения с регионом, который проживает на Северо-Кавказском, потому что в федеральном округе.